У нас в деревне храм разваливается, а денег на его ремонт нет. Что делать? Очень грустно. Знаете, что деньги есть. Если Господь, Бог, Отец, отдал Сына Своего, то вместе с Ним не дарует ли нам и всего остального? Поэтому ваше желание, искреннее желание отремонтировать храм, оно обязательно найдет отклик у тех людей, у которых есть деньги. Деньги есть. Это прямо зарубите себе на носу и никогда не говорите, что их нет. Они есть. Почему их нет у вас в данный момент? Ну, это вопрос к вам. Можно изменить свое внутреннее состояние так, чтобы Господь дал вам даже больше, чем вы хотите. Поэтому просите, дастся.